Приветствую, ребят! Сегодня в таком коротком неплановом видео я хочу поднять вопрос о прочности и надежности материалов, из которых изготавливаются современные Samsung Galaxy, а именно новые Galaxy A 2017 года линейка, Galaxy S6, S7, S8 и Galaxy Note 8 также в частности. Конечно же, Galaxy Note 8 пока в руки я еще не брал, но вот сегодня произошла такая ситуация с моим Galaxy S7. Я случайно по неосторожности, так сказать, по глупости сунул его в воду, где-то секунд на 10, так как телефон водонепроницаемый, влагозащита IP68. И то, что у меня сейчас выключен, не обращайте внимания, мне просто очень удачно еще и села батарея. Так как, скорее всего, в разъеме питания сейчас полно воды, поэтому я решил повременить с подключением зарядного устройства. Но суть этого видео заключается в том, что, во-первых, после погружения в воду случайного, ненадолго, на 10 секунд, мы слышим такой вот звук в динамике. Вот я специально поболтал возле камеры, я надеюсь, что вам было его слышно. Ну и, конечно же, еще мне так не повезло, что когда я вытер его полотенцем и зашел в комнату, он у меня соскользнул из руки и попал на вот это вот женскую пилочку для ногтей, из-за чего у меня появилось несколько царапин на кнопке Touch ID, таких 3 царапины видных, и несколько царапин на верхней части экрана. В принципе, они заметны только под определенным углом, но я вам так скажу, что если смотреть не на камеру, то не заметить их трудно. Я сегодня мобильник заряжу, подождем денек. Судя из видео других блогеров, подобный звук и динамика должен пропасть где-то через сутки, ну или хотя бы за ночь. То есть, скорее всего, от вопроса забилась вода, которая никаким образом не вымывается. Я его уже бил, трусил, шатал, пинал, но в принципе ничего не меняется. Короче говоря, как звук пропадет, мы включимся и посмотрим, впала ли вода внутрь, либо она просто затекла в этот водонепроницаемый динамик и там где-то в решетке плещется. Ну и случилось ли что-то с телефоном или нет. Уже прошло 2 недели с момента, как я сидел тогда в отеле, после того, как помыл и случайно поцарапал свой мобильный телефон, и сидел и изумлялся, что же это за звук был в районе камеры. Ну, конечно же, после того, как он побывал в воде, отвалиться внутри ничего не могло, после царапин также отвалиться ничего не могло, и вообще, оказывается, это нормальное явление. Я пообщался с сервисным центром, я почитал форумы в интернете, я поехал в магазин Samsung и потряс новые Galaxy S8 и Note 8 возле своего уха. Но и оказалось, что это в принципе абсолютно нормальное явление, это просто так работает стабилизация камеры. То есть сам объектив как бы подвешен на пружинах, чем-то он напоминает акселерометр. И соответственно, если мы его потрясем, то можем услышать этот звук. Но если же я включу основную камеру, поднесу и потрясу его еще раз, то никакого звука мы не слышим, так как стабилизация начала работать. Поэтому, ребятушки, если вы купили себе S6, S7 или S8, потрясли его, может быть даже не сразу после покупки, но заметили какой-то дебильный звук в районе камеры, не пугайтесь, не обязательно бежать с ним в сервисный центр. Оказывается, это просто такая особенность мобильных телефонов с стабилизацией видео. Спасибо, что смотрели меня, подписывайтесь на канал и встретимся в следующих видеороликах.